У нас четвертая часть влога с Катюней. Сейчас мы ее. Сейчас она сходила в туалетик. Катюша у нас одела Патрика. Теперь у нас в юбке и в шарфике. Такой модный у нас Патрик. И в трусах, конечно же. Так, вот такое у нас полотенчика с ромашечками. Сейчас я Катюшу подмыла, вытерла. Ну, она, конечно же, сходила в туалетик. Все вытеру, одену и будем ее с ней играть. Я одену трусики, я одену колготочки, а дальше уже будет еще рано одевать, потому что пойду я с ней гулять попозже. Да, моя мама будет идти с работы. Сейчас я делаю уже маечку. Сейчас я ее вытру. Катюш. Вытру личка. Катюшу мы будем купать. Сейчас я ее подмыла. Сегодня я ее буду купать, когда схожу с мамой в магазин с Катюшей. Погуляем пойдем купаться, потом покушаем и ляжем спать. В общем, кратко вам рассказала вечер нашей Катюшечки. Мы с ней, вот она лежит у нас на нашем матрасике на тепленьком. У на нас, то есть здесь у нас стол, потому что больше ничего нет, пеленочка. И вот такой теплый матрасик. Это еще теплый, говорю, толстенький, чтобы не было, чтобы Катюши не было больно лежать на столе на голом. В общем, э, сейчас я вам кратко опишу вечер, как мы будем гулять. Потом я с Катюшей выйду на улицу. С Катей выйду на улицу, пойду с ней на качельках. Э, с моей мамой погуляем с ней чуть-чуть. Потом я приду, раздену ее. Не знаю, как она у нас будет вести себя. Погуль... Это поиграю с ней чуть-чуть. Ну, пойду ее искупаю. И, и, вы понимаете то, что при маме я видео не могу снимать. Ей это не очень нравится. В общем, Катюшу у нас тут чуть-чуть ротик, по-моему. В общем, вот. Я ее искупаю, потом поиграем чуть-чуть, Ну уже так беситься не будем, ну то есть, чтобы она так спать уже захотела немножко. Вот. Мы с ней поиграем, так я ей почитаю сказочку, уснет хорошо. Не уснет, буду ее укладывать спать. То есть по -по после того, как она у нас искупается с ней поиграю уже перед сном буду кормить вот в общем наверное это все если хотите я еще сегодня могу снять видео про мои бутылочки то есть все принадлежности что лежат в этой коробочке хорошо про них рассказать рассказать про мои бутылочки про катюшины про то что лежит под столом в общем, про пеленочки, про ее вещи. Я, если хотите, сегодня могу сделать, но, наверное, не буду. Еще Катюша у нас любит смотреть мультики. Потом, наверное, сегодня я еще мультики покажу, да, Катюша? Волосики у нас чуть-чуть уже растут, смотрите. Но их так не видно вообще. В общем, ладно, на этом я закончу. Всем пока-пока. Их, смотрите, какие у нее лапки хорошенькие, вообще прелесть. Ты еще там писаешь, давай сейчас ножки будем вытирать. Вот такие, у нее такая маленькая ножка. Вот, наверное, с мой... Даже нет. У нее ножка с мой мизинец. Мизинец у нее вот такой. Ой. Вот, то есть совсем маленький. Сейчас мы даже можем померить на линеечке. У меня есть такая линеечка деревянная. Специально, чтобы не испортить. Не испортить, говорю, чтобы не сделать Катюшеньке больно. Такая. Купила в детском магазине. У нее ножка 6 сантиметров стопа, стопа. 6 сантиметров. Такая малышка. Такая маленькая. В общем, ладно, всем пока. Пока-пока.